Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у меня автомобиль Ford Ranger 2007 года выпуска, двигатель 2.5 турбодизель, коробка механика, полный привод. Пробег на автомобиле 204 тысячи километров. Заменю сегодня на нем масло в двигателе, воздушный и масляный фильтр. Салонного фильтра на этом автомобиле нет. Открываем капот. Снимаем разъем. И откручиваем воздуховод. Закрываем воздухозаборник и выдуваем грязь. Берем новый фильтр. Новый фильтр фирмы Japan Parts. Номер его FA259S. Устанавливаем на место. И закрываем крышку. Закручиваем хомут на воздуховоде. И закручиваем вот этот болт. Все, воздушный фильтр заменили. Откручиваем маслозаливную пробку. Поднимаем автомобиль и сливаем масло. Снимаем вот эту часть защиты. Откручиваем 4 болта. Передние, я так думаю, должны быть разрезные. Поэтому пока их полностью не откручиваем. А вот задние полностью откручиваем. Совершенно верно. Так, сливная пробочка
у нас вот она. Ставим тазик и сливаем масло. Но перед этим масло сольем из масляного фильтра. Вот здесь по левой стороне по ходу у нас стоит масляный фильтр. Так, попробую без съемника. Не получится. Беру краб. Сейчас побежит масло. Беру масляный фильтр Вик C114, достаем его, снимаем с него защитную крышку, наливаем масло и смазываем резинку. Ставим фильтр на место и закручиваем его. Теперь возьмем, смоем подтеки масла. Выкручиваем болт, головка на 19 и сливаем масло. Какая неудобная пробка. Дизельное масло, оно такое грязное. Сливаем. Все, слилось масло. Закручиваем на место пробочку. И также берем очиститель карбюратора, смываем подтеки здесь, которые на траверсу натекли на защиту. Ну вот теперь мы можем ставить защиту и опускать автомобиль.
Заливаем масло. Масло Кастрол 10W40. 157-23Е. Полностью 7 литров ушло. И по щупу максимум. Вот прямо вот максимум. Прикручиваем крышку. И на этом все. Замену масла масляного и воздушного фильтра я закончил. Всего вам доброго.